предприниматели при этом должны знать, кто представляет их интересы. Это я так совсем издалека подступаюсь к тому, что сейчас, вчера и вот сегодня, вероятно, в Краснодаре происходит. Там под предводительством Бориса Титова съезд таких омбудсменов, которые представляют интересы предпринимателей, вы вот в их числе тоже. Значит, я являюсь, да, омбудсменом по защите прав предпринимателей в сфере малых и среднего бизнеса. Это какое-то большое дело там происходило? То есть собрались вы, собрались предприниматели, или вы там тоже делали шоу? Что это такое было? Ну, шоу там не было по причине того, что собрание омбудсменов как раз даже проходило без... То есть пресса какая-то присутствовала, но... Да, особо широко, кстати, об этом даже и не писались. Ни вчера, ни сегодня. В этом это и правильно. То есть, когда приехал, конечно, губернатор, то мы сидели на сцене, и мы там, например, предлагали там вопросы, обсуждали выводы на нормальные рельсы гаражной экономики. Тогда, да, появилась местная пресса, которая проявила интерес к личности губернатора, а не столько к нам. Если говорить о представляем ли мы аппарат омбудсмена по интересам предпринимателей, нет. Это категорически неверный посыл, потому что аппарат омбудсмена, вообще защитников предпринимателей, мой в том числе, это такой достаточно тяжелый механизм, который появился, которого не должно было бы быть, как мне не покажется странным, потому что появление омбудсменов по всем направлениям, по детям, по собакам, там, по... Да, это вот нам, журналистам, от этого есть прок, потому что нам есть кому за комментариями обратиться, чтобы нам наговорили. Ну, это не вот более того, практического результата нет. Ну, а в случае с бизнес-омбудсменами? Результат-то есть, ну, по крайней мере, у нас, если по делам, которые ведутся, вот, делам по омбудсменству, то есть чем занимается аппарат омбудсмена, мы, по сути дела, когда... предпринимателям, экономически активным гражданам уже они лежат на гильотине, у них уже, в общем-то, нож вот прямо у горла, и там уже течет кровь. Ну, то есть уголовное дело, когда заведено, например? Не, зачастую еще даже до уголовного дела, потому что есть нарушение прав предпринимателей, связано с их законными правами, там, предоставление мест под, например, торговлю, общепит, там еще что-то. Проведение проверок, потому что у нас большое количество. То есть, нудятина такая. Ну, подождите, для них-то это не нудятина, и вы, соответственно, какую-то работу должны проводить. Вот у такого предпринимателя случилось, у него нож, ушей, кровь течет. Да. Вы-то что в этот момент делаете, когда он вам просигналил? Значит, главное, чтобы он просигналил. Основная проблема, что обращений единицы. Значит, в соответствии с законом, значит, омбудсмен по защите прав предпринимателей имеет право принимать участие в проверках, соответственно, следить за соблюдением законных прав данного предпринимателя и экономически активного гражданина, потому что предприниматель — это всего лишь такая частный случай. Ну, он подглядел, что-то нарушается, он что делает? Пишет жалобу, запрос? Он сначала в рамках проверки, он, соответственно, вносит все это в протокол, если составляется подобный протокол. Если, соответственно, есть соответствующие нарушения, то, опять-таки, в соответствии с законом мы направляем за запросы и в прокуратуру, и в следственные органы, и в налоговые органы, и, соответственно, и нам обязаны отвечать. В чем у нас разница между, по сути дела, то есть если посмотреть со стороны по функционалу, это очень похоже на адвоката, да? Только есть разница такая, что... адвокатов, в общем, достаточно торпедирует, она по закону обязана отвечать. При этом... Спасет ли это предпринимателя впоследствии, далеко не факт. Никакого вознаграждения, разумеется, от предпринимателя омбудсмен, вмешиваясь в его дело, вникая в его ситуацию, не получает. На что существует этот институт омбудсменства? Значит, я как общественный омбудсмен вообще ничего не получаю. Для меня такая, как это говорили при советской власти, общественная нагрузка. Есть омбудсмены в регионах, которые существуют. Они финансируются в рамках бюджета, и нам много, соответственно, и мне, как общественному человеку, который, в общем, никак не привязан какими-то деньгами и связями с местной властью, мне регулярно прилетают, что вот там, например, тот или иной, но он же сидит там и назначен губернатором или согласован губернатором, и типа он вот, соответственно, работает на них. И я вот своим коллегам вчера, например, очень всем говорил, что очень часто нам такое обвинение предъявляется, так зачастую хоть и голословно, и мы обязаны его уметь отрабатывать, потому что работа с возражениями у нас точно такая же, как и
в любом другом бизнесе, когда есть возражение, на него надо уметь отвечать. Публично, красиво. Аппарат Титова, там, столичный или федеральный, он тоже из федерального бюджета как-то оплачивается, он существует. Ну, то есть существует такая структура, которая вот вокруг Титова как-то глобально, федерально она работает. Она очень небольшая, да, существует там, по-моему, я не помню, какое количество людей, я просто никогда даже не вникал, но это там... Ну, это бюджетные... Да, это человек, наверное, 5 или 6 в общей сложности, по-моему. Если вернуться к тому, что вас обвиняют в том, что вы вот вчера на этой встрече в Краснодаре назвали договорниками с местным руководством, как так выходит? Вы говорите, в принципе, сигналов мало от бизнеса, то есть к вам редко обращаются, но при этом находится кто-то, кто вот до такой степени вникает в эти ваши отношения, что жалуется на то, что вы с кем-то там на региональном уровне договариваетесь. Но какова суть, например, этих обвинений? То есть вы не вмешались в ситуацию, вы проигнорировали обращение. В чем суть жалоб? Значит, надо разделить две вещи. Первая вещь, значит, на сегодняшний день обращений, на мой взгляд, во-первых, есть первая часть. Значит, о существовании аппарата омбудсмена по защите прав предпринимателей знает достаточно мало людей, потому что никакого, опять-таки, возвращаясь бюджета на медийную составляющую нет, и зачастую это то, что я вижу, не хватает нам и нашим коллегам. В общем, в деловых мероприятиях, которых очень много зачастую в регионах, и, может быть, они не столь большие и не с участием губернатора, а там они помельче, значит, аппарат принимает мало участия. Это, как говорится, наша задача — это доносить до людей, кто мы и что мы. Значит, на сегодняшний день отклоняется, сейчас скажу, 26% жалоб, которые приходят в наш аппарат. Было всего 6 или 7 жалоб на омбудсменов, которые были официально зарегистрированы, мы их официально рассматривали, и, соответственно, эти жалобы уходили в вышестоящие органы и другие. Ни одна жалоба не подтвердилась. Но при этом все равно существует достаточно большой объем, так скажем, назовем это слухов, людей, которые говорят, а вот мы там не дообратились или обратились, а нам ничего не ответили. И это связано в первую очередь с тем, что к нам, поскольку у нас написано про предпринимательство, к нам обращаются в том числе, грубо говоря, кошка убежала, вода потекла. И это нормально. И я почему, опять-таки, вот вчера говорил об этом, что мы обязаны доносить, а что мы такое и кто мы такой. Потому что без вот этой разъяснительной работы и образовательной работы, не будет понимания, и будут в том числе наводить тень на плетень. Я напоминаю, что мы с Дмитрием Потапенко беседуем. Ему можете адресовать свои вопросы, правда, трудновато вам будет пробиться в эфир, потому что до сих пор на СМС-портал, на Телеграм-портал сыпятся сообщения, адресованные Сергею Собянину, просто доходят какие-то пакеты. Но старайтесь, пишите. СМС-портал +7 925 48 94 8. Телеграм говорит МСК Бот, адресуйтесь к нему. Для звонков в прямой эфир 73 94 8. Чуть позже будем звонки принимать. Сейчас как раз о методиках просигналить омбудсменам. Вчера же было презентовано в Краснодаре какое-то приложение под названием Набат. Просто свои впечатления поделюсь. Вот от всех идей с какими-то приложениями, которые должны упростить жизнь людям, пользователям, от этого всего веет такими молодежными юными стартапами, которые 2/3 бюджета вваливают в разработку приложения, ничего там еще не приобретая, не производя. Вот от Набата будет про какой-то? Значит, первое. Значит, Набат как приложение произведено нашим общественным омбудсменом, то бишь за собственные деньги, без всякого бюджета, и даже никто и не предполагал, Александром Хурунжи. И он его реализовал, соответственно... Уже есть оно в App Store? Или да, в App Store есть небольшое количество скачиваний, пока что там порядка 600, и приложение дорабатывается, и в данном случае, несмотря на то, что Александр, Саша там у нас не так молод и прошел непростую школу на своей собственной шкуре, в общем, он реализовал вот эту как раз кнопку спасения, там делает наклейки, по сути дела, которые позволяют там предпринимателям как-то сигнализировать. Будет ли от этого толк, это зависит от нас. Насчет сигнализации, то есть действительно приложение, в нем одна кнопка, но, возможно, еще какие-то сторонние функции. Основная функция: к тебе пришли с проверкой, приблизительно ты так. жмешь,
И что после этого происходит? Там все-таки, прежде чем там надо сначала зарегистрироваться. Значит, когда я говорил о первой части, вы очень правильно подметили на тему того, какие претензии нам предъявляются, насколько они обоснованы и не обоснованы. Значит, для того, чтобы вот сигнализировать, что ко мне пришла, мы сначала должны идентифицировать пользователя. То есть нельзя этого сделать, знаете, мы вот там просто приложение скачали, когда вот у нас уже на пороге стучатся, потому что нам нужно понять, а вы кто? Ну, предоставить какую-то информацию, да. Но она, эта информация, вероятно, и так в открытых источниках есть. То есть ничего сверхценного о себе никто не сообщает. Ну, просто мы сначала должны понять, что вы являетесь предпринимателем, что вы ведете бизнес на такой-то территории. И тогда вот в этом приложении... То есть, к сожалению, здесь придется сначала идентифицироваться, а потом только... То есть к проверке надо готовиться заранее, даже в этом приложении. То есть в отличие от тех стартаперских приложениях, которые, знаете, игровые, ими можно начать пользоваться прямо здесь и сейчас, это немножко чуть история посложнее. И потом ты, соответственно, пользуешься тем сервисом, что у тебя, по сути дела, возникает прямая связь с омбудсменом по защите прав предпринимателя на местах, и он, соответственно, понимает, что у тебя происходит. Поэтому, возвращаясь к вопросу, как это будет распространяться, это зависит от нас. Насколько оно будет удобно, насколько оно будет, соответственно, предприниматели воспримут его адекватно. Я, как предприниматель, например, воспользуюсь им или не воспользуюсь. Поэтому я тут, как говорится, его же и тестю. Ну вот, подводя, возможно, итог этому разговору о вчерашнем этом собрании омбудсменов и предпринимателей в Краснодаре, просто на основе личного ощущения. Вы с некоторым утомлением об этом говорите, плюс вот мы сравнивали сам этот подход, мы выпускаем приложения, как и какие-то юные стартаперы, ну, это я сравнивал. Все-таки это формальное какое-то явление, вот этот институт омбудсменства, или... Ну, большая государственная работа с большим серьезным будущим, это все перерастет в какой-то институт, там, сравнимый с деятельностью федеральных агентств, министерств, чего-то подобного. Мне бы очень не хотелось бы, чтобы это переросло в сферу министерств и ведомств, чтобы мои коллеги по омбудсменам превратились в чинуш, коими являются большая часть, чтобы они по-прежнему остались голосом бизнеса, который есть живой. И надеюсь, что в регионах предприниматели будут в том числе и выдвигать своих кандидатов на омбудсменство, потому что в ряде регионов было непросто найти омбудсмена, потому что большое количество элит в регионах, и никто ни с кем не хочется ссориться. Все-таки придется вернуться к вопросу вознаграждений. Люди отказываются, потому что у них, в принципе, есть свои дела, они предприниматели сами наверняка. Нет, там, конечно, смешные деньги. Смешные. То есть там зарплаты смешные. Можно сказать, какие? Я просто даже не представляю. Я же общественный, я вообще... То есть в отличие даже от моих коллег... Вы доброволец, это... Да, это как волонтер это называется. Давайте, вроде начинаете вы пробиваться сквозь сообщения, адресованные Сергею Собянину. Кстати, о его заявлениях тоже мы с Дмитрием Потапенко еще поговорим. Юрий Каменков спрашивает, но ведь проблема в том, что люди обращаются к омбудсмену действительно, когда возбуждают уголовное дело. А когда дело возбуждено, обращаться уже поздно. Несколько раз писали письма омбудсмену, ответ всегда приходил один и тот же. Опытом делится человек. Что ответить? То есть поздно обращаться, когда дело уже есть. Ну, коллеги, что я могу сказать? Я же не просто так скажу, что в целом думать о том, что к вам будут проверять и вас будут кошмарить, надо думать заранее. Ну, как я могу написать слово, что есть слово «ответственность» гражданину и предпринимателю, как частному случаю гражданина? Ну, думай заранее. Окей. Так, сообщение от Алексея. В стране, которая живет развлечениями, нефтью, газом и курсом валют, о каком предпринимательстве идет речь? Просто прочитал, чтобы перейти к тому, о чем говорил мэр Сергей Собянин. Он утверждает, что налоговые поступления в бюджет города, в бюджет столицы сейчас, от нефти, газодобывающих компаний, от крупных компаний, это всего 4-5%. Все остальное — малый, средний, диверсифицированный бизнес. Похоже на правду? Ну, все зависит от того, что поднять под малым, средним и диверсифицированным бизнесом. Если укладка плитки, то я вот точно соглашусь. Да, но здесь город тратит бюджетные средства. Но это что они мало того, что тратят, так и на налоговые поступления есть от этого. Так что тут, коллеги, тут вот про малый и средний бизнес достаточно бессмысленно говорить. Приведу цифры Департамента потребительского рынка, который, поскольку я уже там, извините, в отличие от всех вождей, которые их меняются, я москвич в 4-м поколении, я уже, знаете, подустал, честно говоря, от
постоянные вот приезда новых, которые рассказывают, как хорошо в Москве жить. Очень хочется сказать, ребята, знаете, давайте не вы будете, давайте я к вам поеду, и я вам там устрою бенз на протяжении 5-го десятка, и буду рассказывать, как вам хорошо живется за мои деньги. Вот, так вот, напомню, когда у нас только была программа, соответственно, Департамента потребительского рынка отчитывался, когда еще был при мэрии Лужкове и, соответственно, при другом департаменте, значит, в Москве было 31 тысяча предприятий стационарной, нестационарной розничной торговли и услуги. 18 тысяч стационарной, 13 нестационарной. На сегодняшний день их от силы 2,5-3 тысячи. Просто снесли под нож. Потребителям хватает? Потребителям хватает? А потребителей нету вариантов. То есть вот глупость в этом посыле. Но очереди же не выстраиваются к тому, что осталось или там. А мы до тех пор, пока люди не помирать не начнут, мы тоже этого не узнаем. Я вот много раз, вы не будете смеяться, этот аргумент мне приводил один из сенаторов и депутатов Государственной Думы, когда, там, например, вводили антиэмбарго, которое ударило по жителям страны. Он же сказал, ну, люди же там без сыра не голодают, мы же там сырной замазкой это заменили. Вы чего ожидаете? Там, не знаю, голодных бунтов, повешений? Нет, безусловно, потребитель, скрипя зубы, ему стало неудобно получить. А как услышать скрип зубовный-то? Ну, правда. Ну, вот надо просто выйти и посмотреть. Вот мы должны... Вот власть, она... Есть гражданское общество и власть. И власть должна в первую очередь, как говорится, соблюдать интересы. Вот гражданин идет до метро, а не едет на машине с мигалками и ДПСом, и ему должно быть удобно купить колготки. Точка. А не должно быть красиво, и тут все должно быть обложено плиточкой. Вот потому что красиво у всех очень разное. Потому что у некоторых красиво поставили эти киоски из гробовых надгробий, что называется, там из металла, в котором мало того, что холодно, он реально выглядит как похоронная урна, но для кого-то это красиво. И в это вкачаны колоссальные деньги, и за это заставили заплатить потребителей. И, естественно, это идет через несколько очень прикормленных контор. И мы этого не знаем. И когда мы говорим от нефти и газа, ну, конечно, да, он от нефти и газа, безусловно, только очень хочется потом разобрать каждый, как говорится, тендер. Потому что тендер, напомню, который я даже у себя в программе разбирал там на... Да и тут именовать можно кого угодно. Где вы разбирали? В Ютьюбе. В Ютьюбе я разбирал, я брал эти тендеры с официальных сайтов госзакупок. В Государственную Думу, если мне не изменяет память, закуплены несколько фалопротезов. Импортного тоже малый бизнес там поставляет. Ну, это вот звучит как будто для красного словца. Она, к сожалению, не будет времени сейчас, чтобы это проверить. Я там могу очень много проводить. Там в том числе... Ну, там есть и конкурсы нашей мэрии, которая для своих отдыхающих товарищей купила телевизионные каналы с ночной клубничкой. И тоже это все есть в открытом доступе. Присоединяйтесь, у нас тут тоже, в общем, все открыто, в том смысле, что можно высказаться и с Дмитрием Потапенко на любые из обозначенных вот за эти 20 минут тем побеседовать. 7373948 — это телефон прямого эфира, +7 925 48-94-8 — это для СМС-сообщений, говорит МСК-бот, бот в Телеграме, пишите туда. Ну так, несколько тем наживили, давайте попробуем обсудить. Дмитрий, наушники любые примеряйте. Давайте. Алло, здравствуйте. Добрый день, меня зовут Евгения, я тоже москвичка в 4-м поколении. Я полностью согласна с вашим гостем. Вот все мои знакомые, родственники, кто москвичи, все недовольны политикой Собянина. Считается, что он делает все, чтобы просто разорить москвичей. Поэтому ваш гость, мы вот полностью... Давайте я напомню и вам, и Дмитрию. Сергей Собянин здесь буквально полчаса назад был. Он говорил о том, что... Вот да уж, я чуть к вам в студию не попал, потому что чуть не запаковали на входе. Это к вопросу о том, как москвич входит в студию, говорит Москва. Меня чуть мордой в пол не положили прямо... Не драматизируйте. Почему не драматизируйте? Когда стоят два жлоба таких с наушниками говорит, а это куда? Вы преувеличиваете даже с точки зрения того, что комплекции граждан, которые сопровождают Сергея Семеновича, они не вполне такие жлобливые. Нет, мальчик, который... компактные. Они не компактные, они совершенно... Ну, то есть они понятно, что не больше меня. То есть если бы в открытом, как говорится, поединке я бы голову свернул
вернул бы всем четверым. К тому, что Собянин здесь в эфире говорил по поводу тех глобальных свершений, которые в городе происходят. Все это убрано, тротуары расширены, все это разукрашено, отреставрировано и сделано таким симпатичным для того, чтобы в том числе и такая индустрия, как туризм, росла. И речь идет о том, что, ну, тоже я сейчас, у меня, к сожалению, закрыта эта вкладка, но какие-то бешеные миллиарды прилипают к бюджету благодаря тому, что вот все вот так. Я имею в виду убраны эти торговые точки, которые обозначаются как максимально доступные. Есть территория для тех туристов, которые сюда валят толпами. Нет, не аргумент? Эти толпы чем-то подтверждены, или опять мы будем вспоминать Зарядье, которое открылось и не открылось? Про Зарядье тоже отдельный комментарий есть у мэра. Необходимо строить проекты, подобные Зарядью, потому что если их не делать... Кому? Всей стране. Потому что если их не делать, тормозится экономика города и экономика регионов тоже, которые участвуют в этих проектах. Значит, на сегодняшний день регион Москва просто завален деньгами, когда все остальные регионы просто обескровлены, просто физически обескровлены. Об этом говорится даже на уровне Государственной Думы. И когда мы уже 30 раз уже перекладываем плитку, что называется, с зимней на летнюю, с летней на осеннюю, у нас уже такое, это как в Милане скоро будет, вместо показа моды будут показаны новые плитки. А что вы и вообще критики этой перекладки будут говорить в момент, когда это вдруг все закончится? Оно не закончится. Напомню, опять-таки, критиков нету, есть утверждение, опять-таки, департамента, там, транспорта, департамента благоустройства, что программа «Наша улица», там, или как там она называется, не закончится никогда. И я за пятый десяток, вот это все время, вот это копание, оно не заканчивается никогда. Уж давайте вот все эти понаехавшие чиновники, которые за наши денег налогоплательщиков нам же устраивают бенз, а сами ездят по выделенке, которые они для себя же делают. Может быть, они когда-нибудь немножко так щелчком пальцев начнут не знаю, там, жить на среднеарифметическую зарплату, проезжать в метро без вот этих слабослышащих парней. И поверьте, потому что я, например, лично там, извините, встречался с большим количеством политиков зарубежных. Вот такой вакханалии, вот такого, что называется, их в кокон обложили наших. И они вот прямо знают только страну. Это вы под впечатлением от прохода суда, который, мне кажется, этот проход, извините, на прямой линии с президентом был. Усиливаете. В финале просто я нашел цифры, про которые говорил Собянин у нас в эфире. Количество туристов увеличилось на 60%. За какой период, к сожалению, не сказал. Самое главное, что это эффект низкой базы. Город посещает 21 миллион туристов в год, 600 миллиардов рублей. 600 миллиардов рублей — это доля туризма в московской экономике. Разговор продолжаем с Дмитрием Потапенко уже после новостей. Меня зовут Сергей Рыбко. Задаю вопросы бизнес-омбудсмену и предпринимателю Дмитрию Потапенко. Вы тоже можете это делать. 7373948, телефон прямого эфира. Добро пожаловать сюда. Темы в прошлой получасовке обозначили. Сегодня, может быть, еще от меня какие-то вопросы последуют. Но сейчас слово вам. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Меня зовут Андрей. Да. Вопрос такой. Я, как говорится, как лысому до расчески, каждый раз вот каким-то таким чиновникам городским, что по транспорту, что Собянин, пытаюсь задать вопрос. Это фигура молчания. Наверняка, сказать, Дмитрий знает, да, по опыту аргентинского города Куритиба, да, об организации там транспорта, вообще развития, да, и как этот город прекрасно развивает бизнес, да, все делает на самом деле городской бизнес, никакой он там не аффилирован ни с какими властями, и люди счастливы, и развивается и наука там, да, и прирост населения идет, и нет никаких вот этих вот 30-этажных гетто, да, которые строят московские девелоперы, значит, для нищебродов. Понимаете, вот хотел бы узнать него, то есть вот с чем связана такая вот фигура умолчания, почему вот именно хороший опыт не хотим. Хотим, значит, взять самое дорогое, шикарное, значит, а вот полезное, просто отбрасывать. Спасибо. Во-первых, слышали про город, о котором слушатель говорит? Я слышал об этом опыте, потому что когда был, соответственно, у тех краях, ответ-то достаточно простой. Собственно говоря, проблемы индейцев шериф-то не беспокоит. Если кратко так, упрощенно. Собянин вот в интервью, которое было уже более получаса назад, говорил о том, что присматриваются ко всем прочим городам и оттуда перенимают какой-то опыт. Вы
примечаете, что откуда-то действительно что-то сюда переходит в Вот Москву? вы знаете, про перекладку плитки сложно сказать, и про расширение зауживания таким образом по проезжей части и организация в кавычки, организация парковочного пространства где бы то ни было, я вот чувствую... Короче, у прочих шерифов разве не так? У прочих шерифов, это, к сожалению, не так. Вот, к сожалению, не так. Я, вы знаете, вот слабо себе представляю какой-нибудь европейский город, в котором для того, чтобы организовать кривой, абсолютно плохо работающий транспорт наземный, зауживают еще пространство, который транспорт, опять-таки, все равно встает, а по выделенке, вот сейчас ощущение от города следующее. Осознанно делается, обтягивается садовое кольцо, надо его только обтянуть единственно колючей проволокой и бетонными блоками, и делается европейский город для элитки. Надо единственно решить проблему, как выселить из этой центра города Москвы москвичей. Вот надо придумать, надо просто поднять налоги, вот я считаю, за московскую недвижимость в Садовом кольце, и тогда москвичи просто физически съедут, и тогда элитки будет все хорошо, они построят для себя идеальный город, в котором даже не надо будет... Общественный транспорт разве реформируют для элитки? Общественный транспорт, а как они его реформируют? В том, что они глонасят... Маршрутов становится больше. Ну, да, только они сначала взяли... Маршрутов не становится больше. Они сначала бы убили весь частный бизнес, который работал на этих маршрутах. То есть маршруты сначала предприниматели вложили колоссальные деньги, отработали, разработали, после этого снесли их и поставили туда своих ребят. Никого ничего не смущает. МЦК, те диаметры, которые собираются под вывеской наземного метро сделать, это тоже для элитки? МЦК, который существовал, извините, как москвич скажу, он существовал уже... Да, но оно не функционировало в том режиме и в том виде, как сейчас. Это все потрясающе. Вопрос цены вопроса, и как оно замечательно ходит. Оно много чего, я на МЦК... И публика-то довольна? Да мы будем довольны чем угодно. Вопрос цены вопроса. Не существует... Знаете, если нас не убивают, мы тоже этим довольны. Нас не вешают, это тоже прекрасно. Только нам нужно... Вы некие экстремумы предлагаете. Давайте коротко по МЦК голосование затеем. Так, использовать этот вариант. И главное начать с МЦК, когда его построили, умудрились построить платформы, в которые электричка въехала. Вопрос... Кто за это ответил и кто за это сидит? Вам жалко денег на МЦК? Вам кажется, что это был напрасный проект и зря стоять, это мои деньги. Во-первых, кто вам... Вот давайте начнем с базового. Деньги налогоплательщиков. Какой человек разрешил кому-то расходовать его деньги? Ну, кто-то же должен бюджетом управлять. Нет, стоять. Какой человек разрешил? Что значит управлять? Какой человек кому разрешил что? Граждане, налогоплательщики. Да. Вот власть сначала должна сказать, ребята, мы хотим вот сделать это, израсходовать ваши деньги на это. По каждому городскому проекту проводить референдум? По большому проекту, по массовым проектам должны проходить не просто референдумы, причем мы должны отдельно отслеживаться. Голосование. Принял, упал, отжался. Вот подход должен быть. Голосование. 134-21-35. Вы довольны тем, что в Москве появилась МЦК, вам не жаль на это денег, и вам не жаль своих денег, городских денег, своих, на вот те диаметры наземного метро, которые собираются еще там возвести. Не жалко, и пусть будет. 134-21-35. И спасибо за то, что есть. 134-21-36. Вы согласны с Дмитрием Потапенко? Нужно вообще было с нами это все громко, долго обсуждать, и мы, может быть, еще сказали бы и нет. И это и есть гражданское общество. И нам жалко. 134-21. Не жалко, а мы граждане. Нет, мы граждане. И еще раз говорю, до тех пор, пока власть не будет с гражданами общаться и советоваться, ничего происходить не будет в этой стране. 134-21-36. Вы вот с позиции Дмитрия Потапенко, который он сейчас... вообще-то перезаявил. Вы до этого говорили, что как так? Обратите внимание, сколько на это ввалили денег. Конечно, потому что это наши деньги. Граничит с жадностью. Это никакой жадность, минуточку, это мои деньги в кармане, вы залезаете в мой карман, вот нифига себе. Вы государству даете эти деньги добровольно, потому что работаете здесь и платите налоги. Ничего подобного, ни при каких обстоятельствах. Государство — это наемные менеджеры, которых мы наняли. Которым надо платить тоже. Ничего подобного. А платить я им буду ровно в рамках, извините, я им не оплачивал вот эти машины и вот этих слабослышащих пацанов.
И вот эту перекрытую Москву я им тоже не оплачивал. Слушайте, 4 пацана, 3 в пиджаках, 1 в свитере. Вас это прям так задело? Вы их встретили по пути суда? Нет, не просто задело, это мои деньги. Это деньги вынуты из кармана тех самых голодающих бабушек, о которых мы говорим, 30 миллионов нищих, проживающих за чертой бедности, 12 миллионов работающих нищих. Это эти пацаны, вот эти 2 Мерина, когда с мигалками, вынуты вот из тех бабушек. И потом нам рассказывают, и потом показывают на прямой линии президента людей 30 лет, живущих в бараке. Вот эти 2 Мерина должны быть проданы, эти пацаны, их зарплата, они должны быть вернуты в нормальную экономику. Пацанам нет никакой претензии, пусть они будут работать. 34% говорят спасибо за все те проекты, которые связаны с общественным транспортом, ну, главным образом за МЦК. 66% с вами поддерживают ваше возмущение в этой истории. 7373948, давайте, сейчас уверен, кто-то вслух будет громко возмущаться. Здравствуйте. Алло, вы в эфире. Алло, здравствуйте. Да. У меня вопрос очень простой. Почему в Петербурге капремонт стоит не более 3,5 рубля за метр, а в Москве 18? Как это можно объяснить? Второй вопрос. Каким образом без референдума расширили Москву в 3 раза до Новой Москвы? Спасибо, Дмитрий. Ну, собственно говоря, вопросы, которые задают люди, к сожалению, вот это основная проблема, которую мы видим сплошь и рядом. Когда я эти вопросы озвучиваю, нету никакого диалога между гражданским обществом и тем, кто ошибочно себя называет властью. Они просто тупо их банят, этих людей, а потом говорят: слушайте, они на площади выходят, молодняк какой-то выходит на площади, дольщики бастуют, потом дальнобойщики, с которыми я катался, МКАД перекрывают. Говорят, а это кто-то организовывает. Да вы, милые мои хорошие, своими рукожопыми действиями организовываете. Задавая вопрос власти вот по всем этим не проблемам. Задавая вопрос, они вы должны... Вы указываете на конкретное нарушение закона, нарушение процедур. То есть то, что Москва увеличилась по площади, здесь вообще по этому вопросу нужно там наверняка к Конституции обращаться вообще. Насколько... Нет там Конституции. Нет, почему? Ну, то есть меняются границы регионов. Где-то это все должно в том числе и на Конституцию ссылаться, не в буквальном указании, как это должно проблема делать. Заключается... Вы ссылаетесь на конкретные нарушения. Прелесть, вот тут вот, Сергей, есть основная прелесть. Сии ребята доят нас по закону. Они осознанно, вот что такое, что они сделали? Они вот не просто так обносят центр Москвы колючей проволокой, вот этой, под каких-то там мифологических туристов. Они потому что законы принимают, а потом по этим законам же сами же и бюджеты распределяют. В этом-то мулька основная. И вот основная челядь. Какой закон настолько несовершенен, что вот позволил обнести колючей проволокой кольцо, как вы это описываете? То есть вот какой закон именно позволил это сделать? Он нехороший, его нужно поправить, и как его поправить? Простите, просто отменить. Расширение Москвы, абсолютно коллеги правильно задают вопрос. Что у нас вдруг Москва так расширилась? Ну? Что нарушено в этой ситуации? Вы говорите, закон и так подстроен под то, чтобы это осуществить. Нарушена Конституция Российской Федерации. Мы с вами правильно только что воспроизвели. Я не говорю, что она нарушена. Она нарушена в данном случае. Ну, какая статья нарушена в таком случае? Вот, к сожалению, я сейчас вряд ли вам воспроизведу. Я не столь хороший юрист, как все остальные, потому что границы региона изменены. Что вдруг-то? Что поменялось-то? 7373948. Давайте, подключайтесь тоже. Здравствуйте. Добрый день. Вопрос есть господину Потапенко. Да. Вот я проживаю в доме, который как бы не сдан официально с 2007 года. Неоднократное обращение во все инстанции, результатов не принесли. Соответственно, если дом не сдан, отсутствует пожарно-охранная сигнализация, вентиляция, там, много чего. Я не должен платить за капитальный ремонт объекта, которого нет в природе. Ну, вероятно, да, но... Неоднократное обращение как бы в службу капитального ремонта. Говорят, нет. Но ваша проблема не связана с предпринимательством, а вот Дмитрий некоторое время назад сказал, что он юридически, может быть, и не очень хорошо подкован. Ну, я не отвечаю за городское коммунальное хозяйство, я, к сожалению, не мэр Москвы. К сожалению? Готовы вы были потянуть? Вы знаете, как официальный претендент в кандидаты в президенты, почему нет-то?
Другое дело, что я могу выдвигались, сказать... да? Просто за чередой выдвижений мы, вот, может, проглядели. Потому что мы же не про... Мы же первую часть с чего начинали? Мы либо потрындить, либо по делу. Вот вы разогнались ко второй части, и это вы говорили о том, что манифестировать — это не то, чем нужно заниматься. Нужно тихо делать свое правильное дело. А теперь вы громко манифестируете какие-то вещи художественные это даже. Люди задают эти вопросы. Это, еще раз говорю, эта власть создала эти вопросы. Не я их создал, не вы их создали. Эти вопросы просто физически, они как в горшочке варятся, и они рванут, и они рвут периодически. Это не манифестация, эти манифестации вот там, они вот сейчас выйдем на улицу, они там, вот сейчас я спущусь в метро, там же будут эти манифестации, они идут сплошь и рядом. Другое дело, что в метро ребята со слабослышащими пружинками в ушах-то не ездят. А если ездят, там метро зачищают за 10 суток. Руслан все-таки настаивает. А можно подробнее про кандидатство? Можно? Это вы сами задали вопрос. Значит, еще в марте месяце партия роста воли судеб в Федеральный политсовет Коева. Я вхожу на открытом съезде. Было множество предпринимательских сообществ, множество было экономически просто активных граждан, сторонних. Порядка 7 организаций из регионов выдвинули мою кандидатуру в претенденты на должность кандидата в президенты. То есть будете собирать подписи, будут штабы... Стоп. Не торопитесь. Я же не просто так сказал. Да, про технологический процесс. Значит, в это воскресенье в Брау-Дюрсо у нас будет, соответственно, партийный съезд, на котором будут также присутствовать те же самые люди. У нас 4 претендента, в том числе Александр Хурунжи, Оксана Дмитриева, Дмитрий Потапенко, волю судеб, который я, и Дмитрий Маринчев, которые являются претендентами. Соответственно, партия и те люди, которые присоединились, либо являются там ее сторонниками, обсудив эти 4 или там еще приняв 5-ю какую-нибудь кандидатуру, выдвинут кого-то на должность президента. Вот и все. То есть от партии роста кто-то будет баллотироваться? Это вот мы решим в воскресенье. Допустимо и возможно такое, что никто не будет баллотироваться? Все возможно. Дело в том, что, опять-таки... Просто это тогда мы возвращаемся опять к самому началу. Есть манифестация и шоу, а есть работа. Да, есть работа. Вы сейчас в Абрау-Дюрсо соберетесь, кто-то напишет там несколько десятков статей по этому поводу. Будем надеяться, что никто ничего писать не будет. А в итоге никто... нужно же рассказать о том, что вот кто-то там собрался в президенты. А в итоге никто не соберется, и это будет ровно это самое шоу. Может быть такая история, но именно поэтому, собственно говоря, напишите ли вы статьи или не будете, там особо никто в этом, шуметь на эту тему... Не заинтересован? Никто не собирается, вот как омбудсмены съезжались, мы же там не вызывали федеральный канал, ребята, приходите, вот у нас тут... То есть, если бы Губер не приехал, может быть, и вообще никто не вспомнил. Да, если брать ваших коллег, то да, если бы Губер не приехал, никто об этом и не узнал, извините за простоту. Мы никому не интересны, мы очень нудные, правда, мы нудные ребята, такие работающие, нас не видно, не слышно. Мы за год спасаем из лап правоохранительных органов, вытащили, по-моему, всего лишь 2700 предпринимателей. 2700 семей получили обратно своих кормильцев, правда, очень сильно... количество обращений не напомните? Количество обращений, их там несколько сотен тысяч, извините. Сотен тысяч. Сотен тысяч, да, я не договорил это слово. 7373948, давайте подтягивайтесь, прочие... комментаторы. Здравствуйте. Вы в эфире, прошу. Добрый день. Добрый день, да. Вы знаете, у вас разговор затронут был про МЦК, и 60% какие-то безумцы. Я просто ездил уже 25 лет, да. МЦК, оно же было, оно просто не функционировало 25 лет. Взяли, прекрасную вещь построили, да, и только безумец не может не видеть преимуществ этого МЦК. Понятно, у вас вопрос нет, вы просто мнением поделились. Я напомню, 66% слушателей я бы хотел как будто дополнить. Недовольны тем, что МЦК возвели. Значит, еще раз, коллеги, мухи отдельно, котлеты отдельно. Я москвич, тоже пользуюсь МЦК. Да, как пользователь, окей. Дорогие мои хорошие, начинаем с базового. Это сколько стоило?
Вот не существует, это все равно, что к вам пришел грабитель, вынул из вашего кармана 100 рублей. Это так действовали, извините, бандиты 90-х. Можно договорить тогда и додумать. Вы исходите из того, что могло стоить дешевле. Не просто могло быть. Вы понимаете, я могу сказать, как действовали бандиты 90-х. Они строили церкви, они жертвовали денежки бабушкам. И мы напоминаем ту самую бабушку, которая стоит у церкви и говорит: слушай, милок, ну, конечно, церковь-то построена. Построено. Я могу даже поехать по Москве, делать такие обзорные экскурсии, где купола возведены вот этими кровавыми деньгами. Мы что, так и будем? Мы налогоплательщики, мы граждане, или мы такие-то овцы? Нам же построили, нам же откинули кусочек. Нет, дорогие мои хорошие, когда вы свою кухню возводите, вы сначала, извините, делаете бюджет, потом приглашаете строителей, а потом с них спрашиваете, говорите: так, дорогой строитель, я тебе денег больше, там постепенно выдаешь деньги, а не сразу он списывает у тебя с расчетного счета. Ты говоришь ему: так, кухня должна стоить там 50 рублей. Вы ему говорите, сколько стоит кухня, а не он говорит вам: вы знаете, получилось 1,5 миллиарда. И вы такие: о, красавцы. Спасибо, партия родной, за наше счастливое детство. Мы так всю жизнь не проживем в этом положении овец, что ли. Я еще раз говорю, мы не про пользование, дорогие мои хорошие. За эти деньги, знаете, у нас многие показывают в интернетах, как говорится, гуляют, до Марса можно долететь. А у нас бюджет той самой реновации 10 триллионов. Нет, можно, конечно, понастроить вот этих муравейников, но в Москва-то во что превращается? 15-миллионный единственный... Но как раз то, что в рамках реновации появится, вряд ли будет похоже на муравейники. Это действительно будет некая витрина и вывеска для всей остальной страны. Вы сказали: мы понастроим муравейников. Я вынужден огорчить. Я первую программу реновации тоже видел. И, простите, я как москвич, квартира, которая тоже попала под реновацию, я из своей пятиэтажки, то есть где я прописан, и где, соответственно, у меня прекрасный двор 300-метровый с деревьями, и мы живем вот там, соответственно, это все небольшие дома, и нас будут перегонять в 17-этажную одноподъездную, где площадь двора там 5,5 метра, где все будет заставлено, естественно, машинами, и нас сюда завезут еще там 1,5 миллиона гастров. Потрясающе, просто я чувствую, что еще это за мои деньги. В продолжение вашей реплики с этим термином сомнительным, давайте просто либо гастарбайтерами, либо приезжими рабочими, но Алекс Павлов, в общем, пишет: то, что очистили город от незаконной торговли, это очень хорошо. Ими владели в основном приезжие из СНГ, с дохода привозили сюда родственников. Мнение Алекса Павловича. Собянин по поводу мигрантов тоже высказывался. Позиция мэра такова, что москвичи не хотят на эти позиции идти работать. Надо разделить мухи отдельно, котлеты отдельно. Значит, понятно, что ни в одной стране мира на низкооплачиваемой должности нигде на тяжелой работе не работает так называемая титульная нация. Нигде? Нигде. В Швеции на кассах сидят арабы. В магазинах во Франции, в центре города Парижа, магазины Simple, которые принадлежат сети Ашан, сидят китайцы, слабо знающие, это причем центр Парижа, сидят китайцы, слабо знающие французский, знающие там от силы 20-30 фраз. В Walmart сидят мексиканцы, далее по списку, это можно продолжать, это абсолютная норма. Другое дело, что миграционная политика должна строиться на одном простом термине. Работать приехал, но не ассимилируешься. И тогда у вас не возникает этих диаспор. Но здесь вы вообще с Собяниным сходитесь по этой позиции. Он говорит: приезжайте, работайте, получайте патент. С этого патента в бюджет города тоже что-то прилетит. Причем он говорит, что в этом году только потом 14 миллиардов на одних патентах собрали. Да, только ничего тут совпадения никакого, потому что после патента возникает ассимиляция. И это совершенно из другой оперы. И, простите, я, например... Как это технически? У тебя патент, он у тебя на какой-то срок отработал. Следующим этапом это выдача у нас паспортов, что называется. Я могу про свое Кунцево любимое, в котором я родился, вырос, или там про Первомай. Там прописаны все приезжие киргизы. Киргизам, кстати, патент не нужен. Но, в общем, да, что, но все не прописаны? суть. Просто я, когда в очередной раз голосовал на своем участке и общался с учителями, которые там кто-то умерли, кто-то там, мои бывшие школьные товарищи сейчас преподают, они говорят, совершенно другой, извините, состав. Приходят люди, то есть реально до 60-70% приходится учить русскому языку. Эти люди откуда взялись? Из воздуха, что ли? Тогда давайте докрутим это соображение о том, что нигде титульная нация не работает на низкооплачиваемых работах. А почему? Что, все разве у нас заняты? Ну, я не говорю, что у нас безработица хардкорная, но...
Кто-то без работы сидит. У нас, значит, надо начинать с базового. Значит, для того, чтобы граждане своей страны жили нормально, нужно понижать их расходы. Не пытаться мифологически дать 200 рублей. Простите, у нас ЖКХ насколько выросло? Я могу сказать, в 22 раза. В 22 раза выросли платежки. Это кто сделал? Это вот инопланетяне, Барак Обама, Ангела Меркель. Вопрос тогда, как эти же нагрузки тянут приезжие, о которых вы говорите? А приезжие, собственно говоря, поэтому и живут в съемном жилье и, по сути дела, превращая его в общежитие. Нет, ну подождите, живя в съемном жилье, они тоже... Передавая деньги арендодателю, они тоже вкладываются вот в это. Только они живут совершенно, они другие условия сами себе обеспечивают. То есть они другие условия обеспечивают. И это как раз и речь о том, что они работают на низкооплачиваемой должности, у них низкие расходы, они вахтовым методом приехали, отработали, и это неплохо, не хорошо, потому что титульная нация должна расти как раз высокопроизводительными рабочими местами. Но этих высокопроизводительных рабочих мест-то нету. В Москве-то, собственно говоря, либо девелоперы позастроили, у нас стоят мертвые города, просто мертвые, реально. Они там не светятся, ничего. У нас перегрет рынок, и мы туда еще вкачиваем деньги. Наши деньги, опять-таки, деньги налогоплательщиков. На одну-две реплики от слушателей успеем принять. Здравствуйте. Вы в эфире. Добрый день. Добрый. Меня зовут Галина, Москва, как говорится. Можно задать вопрос Дмитрию? Спешите, да. Такой вопрос у меня. Вот здесь платили налог за недвижимость, да? Ну, все оплатили. Но уже стоит, что за 17-й год стоимость квартиры почему-то вдруг выросла на 2 миллиона практически. На каком основании? Дому больше 40 лет. Олимпийская серия в 1977 году сдавался. Так говорится, амортизация уже, он устарел морально. Вас поняли, стоимость квартиры выросла. Да у меня у всех, это все у всех абсолютно. А почему люди так по этому поводу переживают? Они же, по сути, собственные капиталы наращивают. Ничего, да, налог увеличивается. Никакой взаимосвязи. Если бы московское правительство и кадастровая служба выкупала бы вот даже мою недвижимость по заявленной цене, мы бы все ее спулили за такие деньги. Все бы спулили. Но рынок что, совсем без оглядки на эти кадастровые оценки абсолютно, работают? потому что вот даже я могу сказать, по предпринимательской части, которой идут постоянные споры и оспаривания, потому что кадастровая стоимость устанавливается вот для предпринимателя это, разумеется, проблема. Он арендует это помещение. Нет, он или приобретает собственность. Он в собственность. И для гражданина точно такая же история. Просто налог еще пока не сильно кусается. Мы же только в середине первой части сказали, что я уже предложил дебютную идею. Повысьте налоги на центр Москвы, и москвичи сами съедут, и у вас будет идеальная столица для элитки. Слушайте, минуту у нас всего остается. По одному конкретному в прошлом предпринимателю, ныне сенатору, хотелось вам вопрос задать еще в самом начале. Про Керимова Сулеймана. Присматривали за его историей, которого в Ницце сейчас задержали. Да. Как думаете, это для прочих людей с капиталами какой-то сигнал, или это его керимовская персональная история? Ну, вот в данном неожиданный вопрос. Его бросят через очень короткое время. Его сольют. Но другим вот по той же схеме опасаться как будто нечего. Это его персональная история. Значит, все так называемые люди из списка Forbes, они подписанты. Они заложники в золотой клетке. Есть. Это Дмитрий Потапенко, предприниматель, бизнес-омбудсмен. Спасибо. Ждем снова. Спасибо вам.